Ответьте это на видео, пожалуйста. Вы меня толкнули. Я вас не толкнул. Вы меня дважды выталкивали. Я разговаривал, и не нужно переворачивать факты. Снова uh -huh. на руку. Uh -huh. вы, значит, вы не выталкивали меня с дверей. Нет, Нет вы меня не Я выталкивали. Я вам рекомендовал снять верхнюю одежду. Вы это сделали весьма грубой форме, оттолкнув меня рукой, вытолкав, по сути, меня из дверей. Вы считаете, что это нормально? Я не представляю, как можно выталкивать женщину просто отсюда, меня я не сняла куртку. Это можно было сказать в вежливой форме, а не дважды выталкивать и меня рукой толкать. Я считаю, что это не уровень сотрудников, и они себя не должны так вести. Человек сейчас отнекивается, что он меня не выталкивал, он ко мне не притолкался. Он дважды вытолкал меня, очень хамски говорил, и второй очень раз он толкнул мне рукой. Потому что у меня память хорошая, я считаю хорошо. Вы сейчас продолжаете хамить вместо того, чтобы извиниться и сказать извините, я не это. Вы продолжаете хамить. Здесь не место таким людям. Подождите, вы здесь работаете. Вы должны вести себя с достоинством.